Я дзвоню мамі, кажу, мама, що робити, мені страшно. А мама каже, все окей, зараз все вирішимо. Я плачу, а вона мені каже, от ми літом поїдемо з тобою на море, от ми там те зробимо. А я кажу, мама, яке море, про що ти говориш? Там стріляють, я чую, там стріляють, що ти робиш? Вона просто сказала, все, типа, мама тебе любить і важко крутить педаль. Я тебе наберу. Так і не набрала. Я не спала первых 14 ночей больше, чем 12 часов. Один автобус – это 50 человек, один поезд – это 600 человек, два поезда – 1200, и 1200 – нас 3 волонтера. Дети падали в обморок от усталости в зале просто. Они доходили и падали. 4 дня в поезде стояли, потому что поезд был набит так, что они не могли сесть. И они держали на руках детей. И они приезжали просто… Они даже разговаривать не могли. Они даже есть не могли. Мы видели расстрелянные чемоданы, потому что они садились в поезд, но по ним стреляли. Представьте, поезд 600 человек с женщин и детей, которые обстреливают. Дети, когда проезжает поезд, залазят под койку, потому что они уже реагируют на эти звуки таким образом. Они все травмированы. Діти в школу ходили, почалась війна, життя закончилась. Не одної спокійної ночі, постійно сирени, постійно стрільба. Так а хто не боявся? Всі бояться, всі хочуть жити. Всі зараз стікають. Просто вже від дорослих істерика просто зібралися і поїхали нікуди. Якщо б, не було з ними щось случилося, б не простила. 90% это мамы и дети. Меньшая часть это люди пожилые. Жить на вокзале, здесь нет душа, да, нет таких условий хороших, туалет видите на улице. Но это все для транзитников, то есть на несколько дней всего лишь. Мы вчера приехали с Одессы, пока мы ждали поезд, пролетело 5 ракет, но хорошо, что повезло, что их сбили. По 8 человек было. А сказали, что когда была эвакуация, люди были по 16 человек в купе, и даже некоторые стояли в коридоре 16 часов, просто не повернуться, не развернуться, очень страшно. Я приехала вот сама, родители пока не захотели приехать. Поначалу было столько людей здесь, огромное количество, во-первых, беженцев, во-вторых, огромное количество тех, кто хотел этих беженцев забрать. И вот приехал такой мужчина на машине, на частной, говорит, я из Праги, могу туда взять парочку человек. Ну и предложил ребятам покурить марихуану, моим волонтерам. Они вызвали полицию, его скрутили прямо на вокзале. Открыли багажник, а там стволы и наркотики. Ну то есть понятно, что куда он мог этих людей отвезти. Никто не думает, что торговля людьми тебя касается. Это звучит как что-то про какие-то очень далекие страны. Невероятное количество людей приехало в Польшу помогать, и среди них есть очень много и организованной преступности, и индивидуальных преступников, отдельных просто насильников, мошенников, которые хотят пользоваться уязвимым положением беженцев, например, предлагать им поездку в Париж, ночлег бесплатный, в общем, все такое, а потом это оказывается не поездкой и не ночлегом, а это оказывается всякими неприятными историями, эксплуатацией труда, забиранием паспорта, изнасилованиями и так далее. У нас такая компания с таким посылом: не едь одна, возьми с собой подругу, и типа ты берешь с собой подругу Мартинку, и ты можешь с ней быть на связи, и ты можешь с ней переписываться. Так вот мы клеим возле умывальников. Там написано так: ты вынуждена бежать, не едь одна, возьми свою подругу. И тут очень краткое описание, с чем мы помогаем. Мы не пишем прямым текстом аборт, потому что, конечно же, мы не помогаем ни с каким абортом, но мы пишем даст таблетки, когда нужно.
такая формулировка, и пишем слово контрацепция. I'm sorry, но люди читают вещи в туалетах. Вот. И это тупо работает. То есть у меня уже были сообщения в боте, типа, никогда не подумала, что буду разговаривать о таких вещах с человеком, которого я узнала из туалета. Вот. В Польше легально сделать самой себе аборт по любой причине без чьей-либо помощи. То есть женщина по польскому законодательству не наказывается. А за помощь с абортом до 3 лет лишения свободы, и это реальная практика в Польше. Но, возможно, когда-то меня это задолбает, и я начну это писать более прямым текстом, просто потому что я понимаю, что когда ты в стрессе и когда ты беженка, то с тобой лучше общаться очень прямолинейным образом. Вот. И поэтому это все время такое лавирование между желанием не попасть в тюрьму и желанием помочь. Мартинка партнерится с организацией Women on Web, которая еще до российского полномасштабного вторжения в Польше занималась помощью с абортами. И суммарно мы получаем около 5 запросов в день конкретно от украино- и русскоязычных людей с просьбой помочь с абортом. Большинство обращений — это не изнасилование российскими солдатами. Во-первых, есть, оказывается, категория женщин, которые не выжили после этого. А есть женщины, которые находятся сейчас в украинских больницах в нетранспортабельном состоянии. А есть, я уверена, огромное количество женщин, которые находятся в очень сильной травме и которые, я не знаю, когда вообще смогут об этом говорить. А вот за последнюю неделю я, например, все больше слышу про изнасилование внутри Украины. То есть начинают люди об этом рассказывать. Вероятно, отошли от шока, сделали тест на беременность, шли запросы. Кто сейчас в основном обращается? В основном обращаются тоже трагичные истории. Тоже не хочется обесценивать. Типа муж с женой говорят, мы планировали беременность, но мы больше к ней не готовы. Война застала меня во Львове. Как только мы через неделю после войны, начала войны, сбежали, как только мы пересекли венгерско-украинскую границу, после очень длинной очереди и после, в общем, много всякого страшного, первое, что мы начали с сестрой обсуждать, это где мы будем волонтерить. Как мы будем помогать, вообще что мы будем делать, где мы самые полезные, где мы самые нужные. И я знаю, что это потребность очень многих беженцев. Ты хочешь использовать свою привилегию безопасности. Я просто искала волонтеров по всему Кракову, на группах в Фейсбуке, в белорусской диаспоре. Я не хотела брать очень беженцев, потому что им самим нужна помощь. Помогать могут только те, кто стабилен сам. И у меня есть беженцы, я не буду этого скрывать. Я их беру, потому что есть такие случаи, когда я не могу им отказать. Есть случаи, когда человек приходит и говорит, у меня только что убили брата. Да? Если я буду одна, я с собой что-нибудь сделаю. Я их оставляю при пункте, они уже как бы под присмотром. Потом я их потихонечку стараюсь передать уже в другие места. У меня в группе есть вот ребята из России и из Белоруссии, и как бы от украинцев мы все дружим. Каждый, если бы видели на смене, как вечером люди разговаривают, одни говорят по-украински, другие по-русски, третьи по-белорусски, все друг друга понимают. Это же прекрасно. Hi, my name is Sandra. I'm from New York. I was born in Baghdad, and I'm actually a refugee myself. I moved to New York after the war, and I make chocolate, but I'm here to help the Ukrainian refugees because I was a refugee myself, and I think we have to stand together and help one another, because if we don't, then what's the meaning of life? И наш белорусский прапор, чтобы ты понимала. Ладно, хвилечку уже развернул. Это стяг моего родного города, старой дороги, протестный, где я только не был. Как любой белорус, наверное, который пережил 20-й год в Беларуси и протесты, избиения и все, что там было, насилие, не можешь просто оставаться в стороне. Начинается нервный тик. Я понял, что если еще пару дней, то будет беда. И ночью написала наша белорусская, треба люди. Я ночью сорвался, приехал и больше отсюда не уходил. Меня прозвали домовенком Кузей у чате. Тому это место домовенка Кузи.
это Машенька наша спит. Тут на волонтерстве збираюцца такие люди, что гэтымі людьми можно перевернуть весь мир, победить зло. Каждый приходит с обнимашками, я их приучил тут обнимашки, целовашки, потому что без этого никак. С жартом каким-то, по-любому жартом, может с черным жартом, потому что инак тут не выжить. Потому что тут эмоционально и физично ты истощаешься капец як. Не знаю, тут многие, тут и диета не надо, не худеют. Вот, тому штаны падают. И слезы тут, и все на свете тут. Но ты тут приходишь, заряжаешь людей, они заряжают тебе, и ты упевнен, что... Я упевнен, что я роблю все правильно. Я так робив, что я в 2020 году все верно роблю. И сейчас я упевнен, что я роблю все верно, все правильно. Ми 48 років разом усе буде. Стільки закінчиться, не будуть. І в нас план повернутися на батьківщину. В нас тут дочка з 3 внуками, там син з внуком, і ще дочка з 2 дітьми. Знаєте, яке в неї було перше запитання, коли розпочалася війна, ми йдемо, блокпости кругом, і стоять пани полісмени, і вона приходить до такого гарного парубка полісменського формі, скажіть, будь ласка, він що? Де тут можна навчитися стріляти? Він каже, дайте подумати, у нас там є десь, а потім дивиться на неї, дивиться на мене з палицею. А воно то нас треба, у нас же є трошки молодші. Нічого, я все переживаю. Ну, вам полегче, що ви вместе сюди приїхали? Звісно. Він без мене не може, я без нього. Куди ми вже? На переправі коней не міняють. З наплічником ходити. Так, цікаво. Я просто не видел миллион лет и скучаю очень. Поэтому... Он всегда так делает. Особенно, когда снимают. Не. Плов не терпит руки русского. На самом деле, я говорю, это очень символично, потому что напротив католической церкви мы тут плов развели. Сейчас песни будем петь. Казах с таджиком под эгидой белого флага, да, и готовят плов. Первые дни я, Гоша и Руслан Аблякимов спали вот в тачке. У меня даже забавная история с Гошей. Я, короче, в какой-то момент к нему подхожу, говорю, на который час бодрствуешь? Он уставшим голосом говорит, 46 или 47. Я такой, иди, пожалуйста, в машину. Да. Не было никогда ни одного конфликта с беженцами, которые бы подошли, мы бы им ответили по-русски, да, и они поняли, что мы россияне, и сказали бы, нет, мы не будем с вами разговаривать, хотя вы нам дали очень ценную информацию. Благодарны. Многие идут обниматься, говорят, спасибо вам. Мы знали, говорят, мы знали, что есть русские, есть россияне, которые не поддерживают всего этого дерьма. Много очень говорят про чувство вины. На самом деле вины особой я не чувствую. Есть чувство ответственности того, что ты должен помогать. Мы должны помогать людям, которых наше государство бомбит. Мы это государство пытались некоторое время вразумить. Да, я пытался это делать с 2005 года. В 2012 я уехал, в 2022 нам приходится работать вот такими методами. Мне очень нравится работать с беженцами и вот в волонтерском центре, и потому что тут огромное количество разных языков, и оно все так переплетается. Это новый Вавилон. 100
А если one? Из раз? One is один. Один or раз? Меня шантажом вывезли, я хотел остаться. Мне сказали, типа, или ты едешь, или никто не едет. А поскольку у меня принцип такой, что лучше я чуть-чуть пожертвую собой, чем кто-то может пострадать, вот, решение было принято, к сожалению. Но у меня там остался отец, бабушка, дедушка, там, бабушка, сестра, девушка. Вот, вообще все остались, короче. Ты хочешь вернуться, в ближайшее время? Тут главная проблема... Тут главная проблема в том, что не столько я хочу или не хочу. Тут проблема в том, что от меня тут проку, к сожалению, больше, чем там. Вот. Поэтому я сейчас пытаюсь максимально близко всех людей вывести оттуда. Это спутниковые снимки компании «Максар». Они фиксируют многокилометровую колонну российской военной техники к северо-западу от Киева. На кадрах со спутника видны десятки транспортных средств. Типу, от вона приїхала на свою зміну, і після своєї зміни її б забрали. Ми знайшли людей, моєї подруги, батьки, вони б її забрали з Києва, того, що ще можна було приїхати. А їй сказали, залишайтесь або на другу зміну, або людині в віці, перед якою стоїть варіант того, що її звільнять, а вона не знає, чим закінчиться війна. Їй треба втриматися на роботі, того, що її на роботу більше не візьмуть ніде. Разумеете? Мир облетели шокирующие кадры из Бучи. Десятки, а по данным украинской стороны сотни трупов остались в Буче после отхода российских войск. Типу потім, коли показували відео з дрону, хлопці, які знімали військові, і показували, як гатять, от вона от їде, тут поворот. І вона їде до цього повороту, а за поворотом стоять танки. І ти знаєш, коли дивишся фільм, ти переживаєш за героя і кажеш, не їдь, бо я ж бачу, не їдь, там буде погано. І ти розумієш вже кінець. Ти розумієш, що мами вже нема, ти знаєш цей кінець, але ти дивишся це відео. І от стоять тут 12 танків, і тут один. І вона доїжджає до поворота, злазить з велосипеда, і заходить за поворот, вже в руках його везе. Не їде на ньому, вона в руках везе. І танк стріляє. Ми починаємо її знову шукати, тому що якщо в них нема доступу, якщо в них нема фото, якщо в них нема відео, значить мама поранена. Значить вона там просто без свідомості, але вона жива. От вона хай в комі, хай вона в комі, але вона жива. Хай вона без ноги, хай вона без руки, хай без всіх частин тіла, але є голова, є тулуб, і вона буде, от коли війна закінчиться, вона буде жива лежати. І я буду возле неї просто сидіти, але вона буде жива. Зробив хтось фото з її рукою, з манікюром. І воно облетіло багато людей. І ви знаєте, тут вона вже для мене померла ще раз. Тобто це ще один доказ того, що всі почали присилати мені цю фотографію. Я розумію, що люди, можливо, хотіли просто підтримати таким способом і показати, що от така гарна фотографія. Але ти ж на цій фотографії бачиш не гарний манікюр. Ти ж бачиш мертву руку своєї мами. І ти, типу, ще раз підтвердження того, що от ти забула, напевно, що вона померла. Ось тобі ще раз нагадування. Вона померла. Мені навіть сон такий снився, де я йду з мамою по селі, повертаюсь додому. Я йду з нею, а мене всі запитують, типу, а як це ти? Типу, з мамою йдеш, ти ж сказала всім, що вона померла. Я розвертаюсь на маму, плачу і кажу, бач, мам, як повезло, що це все оказалося сном. Бо
я проснулась и не поняла, от чего проснулась. Вот у меня такое бывает. Я просыпаюсь резко и не понимаю, от чего. Какой-то звук вроде был, нет осознания. Выхожу, говорят, война. И было тяжело, я сижу, так пытаюсь собрать мысли, что случилось. Помню, выходим во двор, и прям видно, как летят ракеты. Чаще всего, вот да, в коридоры выходили, если просто сирена, просто в коридор, там, где несущие стены, чтобы, если ударило, то не сильно дом повредился. И сидели, ждали, когда закончится. Мне обидно то, что я на курсы ходила. Вот нужно было поступать, 9 класс заканчиваю. На курсы ходила, уже нашла профессию, которая мне будет по душе. И не получилось. А какая профессия? Программирование. В радиоэлектронике хотела. Отдохнуть хочется. Здоровье очень тяжело, морально. Трусит до сих пор. Австрия берет детей сирот. Вы с того автобуса, так? Что перед вами приехали? Все так много прошли людей, да? Как вы прямо идете вас это? Мы просто сироты, поэтому нам предложили, и мы едем сейчас. А вам куда, на бедронку? Вам на бедронку? Мы из Харьковской области, Чугунский район, Ивановка, в оккупации полностью. Они что хотят, то и делают. Потому что можно было дома, все забрали, заходят живи, все, выгоняют людей, сами заходят и живут. Он передернул затвор, извините, зашел, что ему надо, то и без проблем. Отмороженные полностью. Я никогда не думала, у меня пол России родственников. Я никогда не думала, что такое может быть. А у вас они что забрали в доме? Что им нужно? У нас? Да все подряд, и дом забрали, и все. Он за 70 больше. Документы от дома забрала, документы и кулек с фотографиями. Детские фотографии, и все. Чтобы там не издевались над фотографиями. Честно сказать, мы думали, что мы вообще не выйдем оттуда. Они стреляют. Садим на автобус, приезжайте в Шемеш. Там тоже будут волонтеры, которые вам помогут. Посадят вас дальше на Германию, правильно? Самое интересное, знаете, что люди, которые выезжают с Мариуполя, раньше выезжали, они рассказывали, что больше всего они хотели, чтобы были на блокпостах стояли русские. Не кадыровцы, не буряты, не ДНРовцы, а именно русские. Потому что русские, говорят, там стоят, говорят, нас они пропускали. А вот, говорят, кадыровцы, буряты, говорят, и ДНРовцы, это, говорят, самые лютые, которые лютуют. Сейчас люди уже сами начинают выходить. Они заполнили там Безыменно, Новоазовск, села вокруг, где проходит фильтрацию. А фильтрация как проходит? Когда их заводят в кабинеты и начинают психологически давить, угрожать, телефоны проверять. У нас город военных, да, у нас там сосед у кого-то, там друг у кого-то, кто-то где-то служил. Это украинская армия, как любая армия в России, везде. То есть у нас в телефонах есть то, что им необходимо. И это необходимо можно перевернуть в разных направлениях. Да, я думал, встречу сына, буду работать, поддерживать семью. Простите, я не знаю, где моя семья. Для чего мне эти деньги? Да, я мог заработать. Сейчас бы у меня было там на пару тысяч долларов больше. А куда я их дену? Мы прежде всего живем для кого? Для людей, для семьи. У меня нет семьи там. Я не могу их найти. Я понял, что я нужен здесь. И поэтому я здесь стою. Вдома, наприклад, в мене в селі, я могла вийти в садок, близько біля хати. Тут близько біля хати садка немає, але є море. Це дуже круто. Гори, море. Я чесно тобі скажу, що
Біля мами в мене були розові очки. Ти вдіваєш, і тобі світ здається таким яскравим. В ньому є вкус, в ньому є запахи, в ньому є цвіт. І тут ці очки просто знімають, розбивають, і ти ходиш, мало того, що тебе сліпить все, тебе пропадають цвіта. Да, ти спілкуєшся, да, ти даєш якісь реакції на навколишній світ. Але вони вже не мають того смаку. Можливо, через рік, через 2 я дійсно буду посміхатися, тому що зараз я відчуваю, от я посміхаюсь, тому що мені там приємно. Але я відчуваю, що я не посміхаюся очима. Типу, знаєш, коли ти посміхаєшся і очі світяться? А таке відчуття, наче лампочки перегоріли. Ти посміхаєшся, тобі приємно, тобі круто, але чогось не вистачає. Я перший раз на море поїхала 2 роки тому. Перший раз за своє життя. Я ніколи не була на морі. І ми коли приїхали, я все життя просто жила для когось. Там одежу тобі треба, батьку треба, ще комусь треба. Я похожу в цьому. Роботу, 3 роботи, бо треба купити щось додому, треба купити дім, треба купити ще щось. Я потім поживу. І от тільки 2 роки тому вона, виїхавши перший раз на море, вона відчула, що таке кайф від того, що ти просто робиш щось для себе. Всі кажуть там, от построїш свою сім'ю, построїш нове життя, а я не хочу нового. А в мене по-старому все було так по плану, так чітко, що я не бачу другого зараз. Це страшно і це не уходить. Ти не можеш просто сказати «тримайся» і ти вдруг станеш квадрячком. Це ж хорошо. І те, що кажуть, блін, ти така молодець, що ти відкрила фонд, що ти допомагаєш, що ти знайшла в собі ресурси. Не знайшла. Аэропорт рядом, самолеты летят. Мы понимаем умом, что это безопасно, но вот организм как-то вздрагивает. А еще поезд прямо у нас идет вот так возле окна. Тоже говорит, вот так вот. Ой, да не, это ж поезд. Есть, естественная реакция организма, она есть, ее ничем не скроешь. Так, 12 марта в 4 утра нам вот сюда прилетел снаряд, и нам ударной волной все снесло. Можно снимать фильм ужасов. Кровь. Это все папа. Вот наша постельная. Но мы были накрыты толстым одеялом. Потом у нас это снесло. Сын у нас родился вообще в России, в Башкортостане, город Октябрьский. А вы там что делали? По служению, муж пастор, и мы там наше первое место служения было. Вот. Потом мы переезжали по России несколько раз, и потом приехали назад в Украину. И там первое место служения было город Доброполье Донецкой области. Мы убегали, вот 30 июля 2014 года, мы тоже, дорога очень сложная была, тогда мы через Дебальцево ехали, там столько техники было. Прямо можно было кино снимать, там столько техники везли, эти дети все это видели. То нужно было пролететь, чтобы они не успели прицелиться. Мы переехали в 2017 году в Мариуполь. И вот Мариуполь нас уже отправил прямо в Люксембург. Родители пошли греть воду. Вот они идут. Так, также вот это у нас попала бомбочка. У нас, значит, собраны вещи, вот рюкзак, чемодан, мой рюкзак, папин рюкзак. На всякий случай. Понимаете, это сейчас кажется, вот я себе думаю, я бы взяла бы то, и то, и то взяла. На тот момент хотелось вот так все бросить и просто идти, потому что такие страшные обстрелы были, что ты не то, что там вещи, ты мог не дойти. Когда мы забирали вещи и уже идем обратно к друзьям домой, едет российский танк, 30 метров от нас вот так поворачивает, а мы должны перейти дорогу, и мама спрашивает у нашего друга Александра
Александр Владимирович, пропустит нас этот танк или нет. Он такой, да пропустит, мы по пешеходному переходу. Ну и прошли, зашли во двор. И все люди на нас смотрят. И мы думали, вы не вернетесь, там такие сильные бои идут. А когда к друзьям пришли, у них прямо такой кусочек черного хлеба был. 5 раз было, вот мы троем, их двое. Прям на 5 частей ровненько вот так вот разрезал. Мне что-то фильм вспомнился, как в Ленинграде, вот эти пайки, которые по 150 грамм давали, потом до 125. И я думаю, вот и мы никогда не думали, что это может случиться с нами в 21 веке. И мы будем вот этот хлебушек вот так вот разрезать. Я собрала снег, нагреем, он растает. Вот какой снеговичок. Это Эйфелевая башня. Вообще, я летом хотела поехать с мамой в Одессу, но мы попали в Париж. Даже вот когда в Париже были, идем по набережной Сены. Казалось бы, ты в Париже. Алена говорит, мама, ты представляешь, что мы в Париже? Я говорю, ну как бы вижу, да, а сама иду, и мысль такая, почему я свою любимую чашку с Мариуполя не забрала? Вот почему-то вот такое. Две звезды, две светлых повести. Да-да-да, вот мы сидим две звезды. Ну, мы много смеялись, шутили, всякие приколы вспоминали с интернета. Дом вот так вот трусится, а дом трусился как желе. И когда были взрывы, мы не слышали друг друга, хотя рядом лежали, прямо на полу. И мы вот, она взрывается, мы немножко так замолчали и продолжаем говорить. И вот смеялись и всего, уже это был истерический смех, но тогда лучше было сміятися, чим плакати. Вчора був День матері, я дивлюсь ці всі пости. Мені так обідно, що я не цінила всього цього до. Я вчора продивлювалась, і всі виставляли маму свою там. Ну, типу, як я тебе люблю. І кажеться, Боже, так мало часу понадобилось для того, і так тяжко, таку тяжку втрату пережити, щоб поняти елементарні речі і почати їх цінити. І цінити вже нема чого. Мені хочеться щось нове розказати. От навіть те, що я бачу, мені хочеться, типу, зателефонувати хоча б, або там приїхати додому зараз, після війни, і казати, мам, ти знаєш, де я була? Ти прикинь? Я зустріла от стільки людей там, я от пережила от стільки всього. Ти представляєш? І вона скаже, Боже, яка ти молодець. Мы из Донецка, жили в Ирпене, теперь в Польше. Что на лечение брата надо отвезти онкологически. Он его сопровождающий. И в Донецке не могли его прооперировать нормально, потому что все нормальные врачи там не хотели оставаться и работать на тех людей, которые там это. И они выехали, они теперь находятся в Украине. Он должен сейчас у киевского нейрохирурга наблюдаться, а врач ему говорит, я ничего не могу сделать, я типа выехал. Приходим в Львовскую больницу, того нет, этого нет. Я никогда не думал, что я смогу выехать в Европу. А как я сейчас вот нахожусь в Польше, я сейчас еду и дальше по другим странам буду вот кататься. Буду искать свое место, потому что я не хочу быть на войне. Не хочу, чтобы меня, мою семью убило. Я до сих пор в шоке, что нас вчера вот выпустили, получилось проехать. Я когда с самого детства не хотел идти просто в армию. Потому что, 21 век, зачем? Какая война? Должна быть, наоборот, мирно, все спокойно. Что такое Ирпень? Гостомель и Буча – это классный зажиточный район.
а там молодые семьи, там люди, которые сами покупали, работали, сами покупали себе квартиры. Конечно, там эти с глубинок России приехали, у них такие глаза, как 5 копеек, как так можно жить? А? Вы ходите вечером, и у вас все горит. Везде. Очень красиво. У нас постоянно какие-то концерты, какие-то мероприятия, праздники. Это у нас есть пляж в Ирпене. Гляньте, не надо никуда выходить, ехать, деньги на курорт тратить. Взял мясо, пришел сюда и пожарил. Вода теплая. Надоело что-то, суета, голова болит, нервный. Пошел в лес. Теперь это разминироваться будет 5 лет. Да. Еще где-то, не знаю, человек 100 на этих минах умрет. Потому что их не все не могут найти. $1700 начал в январе зарабатывать. Открыл свой ФОП, детям программирование преподавал. Оплатил кредиты, оплатил все долги. И все, в феврале 0. Пришел русский мир, и теперь этого нет. А во Львове я в туалет уже ходил в ведро. И не мылся. Так что спасибо русскому миру. Ты скучаешь по России? Конечно. Я сибиряк, но мой любимый главный город — это Москва. Мне за это время там удавалось несколько раз побывать. Сейчас, думаю, удастся побывать, но только в Бутырке и в Матросской Тишине. В моем родном городе несколько дней назад какие-то дебилы выстроили букву Z, вот эту, да, на главной площади. И у меня ощущение было, вот буква Z, выстроенная около Дома культуры, в который приходил заниматься бальными танцами 30 с лишним лет назад, это абсолютно то же самое. То есть как будто туда упала бомба, да, и народ, и поубивал народ. То есть это люди, которые выступают за войну. Город маленький, со всеми я знаком, как минимум, через одно рукопожатие. И это вот для меня это то же самое, как если бы через одно рукопожатие кого-то убили. Я занимался политическим активизмом. Вследствие своей деятельности вот в штабе Андреева Пивоварова был признан в России нежелательным со сроком на 40 лет. Нежелательным признают иностранных граждан, я не гражданин России просто, иностранных граждан, которые так или иначе не понравились либо структурам ФСБ, либо МВД, либо которые занимаются политикой или еще какими-то остросоциальными вопросами. Когда я вот узнал, я такой, я прочитал эту статью, такой думаю, слушайте, стоп. Если у вас печенька — это угроза конституционного строя и обороноспособности, значит, что-то не так с вашей оборонкой, если даже я вам угроза. Без суда, без ничего, вот, разлучили с домом, с женой, с котом. Это была огромная трагедия для меня, потому что я очень сильно люблю Москву, очень сильно люблю Россию на самом деле. И там, я считаю Россию моим тоже домом, моей второй родиной. И я забухал на месяца 2-3 почти, беспробудно. Потому что, то есть, какой прекрасной не была Грузия, да, ничего мне не заменит, допустим, Моцарт или отрадное мое. И я верю, что не на 40. Думаю, пораньше вернусь в плане того, что, помер тот, помрет и этот. И я думаю, что нас, и лично у нас, у всех, на самом деле, я оптимист и ждет много всего хорошего. Если кто-нибудь сказал еще до выборов, до августа 2020 года, что я уеду из страны, я бы рассмеялась, потому что у меня там было все налажено, у меня была устроенная жизнь. Я не собиралась покидать Беларусь, я ее люблю и нет. В тюрьмах сейчас сидят врачи, учителя, вся интеллигенция и вообще хоть кто-то, кто говорил по-белорусски и вообще мыслил свободно. Все, кто не сидит в тюрьме, выехали. Да, с домом пришлось мне уезжать, потому что мам 3 судимости административные, политические. Сбежал я, не сбежал, выдворили, скорее, не так. Не хотел уезжать, но лепее я посчитал, что лепее я буду далеко от родных, но они будут ведать, что со мной все в порядку, чем я буду сидеть в нашей белорусской тюрьме. И, с одной стороны, я счастлива от того, что я наконец нашла родину. Я имею в виду, что Беларусь, да, Беларусь стала Беларусью в конце концов, благодаря всем этим печальным событиям.
И у меня даже есть мальчишки, которым там по 18 лет, да, 18, 19, 20, и они говорят по-белорусски, потому что, если вы не знаете, то у нас в Беларуси полностью задавлена белорусская культура, русифицировано все, белорусских школ не осталось практически. И если ты говоришь по-белорусски, то ты экстремист. И это ужасно. Мы потеряли за 26 лет правления Лукашенко, потеряли просто свою идентификацию национальную. Израиль уже у нас такий лозунг возник «Белорус, белорусу, белорус». І тому, що я пропонував, як почалася війна, возле консулата этого російського орков, то я им тоже там много чего сказал. В конце сказал: я ожидаю вам, чтобы вы, украинцы, так само стали украинец, украинцу, украинец. Встретились, how are you, да? Это обязательно надо сказать. Я вот этого не понимаю. Все равно, что отвечают одинаково все. Good просто говорят и все, да. Зачем это? Ну, это культура такая. У нас не, у нас так подойдут, так что нас просят. Если бы это было, вот ты просто поехал из дома, да, а когда ты выехал, и ты понимаешь, что тебе некуда возвращаться, то тут хоть рай небесный. Ты понимаешь, что это не твое, и тебе от ихнего комфорта. Не, ну спасибо, конечно, что приняли, там, принимают, это да, конечно. Само ощущение, что дома нет, это, конечно. То в мене відчуття є зараз мені скажуть, наприклад, сьогодні ввечері, що війна закінчилась, і я вже завтра буду пакувати речі назад. І я не згадаю про те, що я робила тут. Люди не хотят выезжать из Кракова, потому что они все ждут, что война вот-вот закончится, и они смогут уехать домой, поэтому они боятся отселения куда-то. Но все равно хочется домой. Якби тут классно не было в Польше, но хочется домой. У меня много планов есть, чтобы война закончилась до лета. А какие планы? Летом планы получить права на мотоцикл, купить мотоцикл. И у меня есть. Получить права и кататься, гулять с друзьями. Да и все. Просто лето в кайф. Потому что это последнее лето детства, так сказать. Начинается 11 класс, учеба, ЗНО. Надо учиться. А так это последнее лето в кайф. Ребятки, кто хочет домой вертается? Я подвезе вас до Львова. Кто? Девчина. Вы едете домой? Бесплатно? Ну? Да. Хорошо, я тогда за вами вернусь попозже, добре? Запомнили друг друга? Киева. 2 дорослых, 1 дитина. Все, возвращаемся сюда. Все будет Украина. Мы уехали 3 марта. Пересекли границу и были в Польше 2 месяца почти. Сейчас возвращаемся обратно. Приняли как-то эту ситуацию. Будем жить так, как есть. Тяжело, конечно, тяжело. Ребенку в школу надо ходить. Языка мы не понимаем, мы его не знаем. Учить это все очень долго. Плюс конец учебного года тоже, какая школа? На работу выйти, мне не с кем ребенка оставлять, чтобы выйти работать. Поэтому ситуация такая. Мы временно здесь. То есть это не полностью миграция, знаешь, это вынужденная временная ссылка. Вот, поэтому думаю, что, наоборот, хорошо, возможно, это типа такой период для того, чтобы мы поняли, осознали, стали лучше, стали умнее, профессиональнее. И уже с новыми силами вернулись в настоящую, будущую, прекрасную Россию, Москву. Перший час я взагалі дуже заздрила людям, які виїхали з країни під час війни, але вони, наприклад, там знімають сторіс, вони їздять по клубам, да? Багато хто кричить зараз, то що дівчата, типу, якщо ви там виїхали тусіть, да, то хоч не знімайте це. Але я тобі чесно скажу, що коли вони це знімали, я дивилась тільки їх сторіс. Тому що в мене було таке відчуття, що я вже цього не зможу зробити. Але коли я дивлюсь їх сторіс, у мене з'являється хоч на трішки, хоч там на 1 секунду цього сторіс відчуття, що я також це роблю. От ці люди, які кажуть, а ми там, а нас, а щоб ви так. Все саме гірше, що було в моєму житті, навіть
ворогам своїм я б ніколи не побажала. Типу, це вже зовсім. От саме коли ти відчуваєш, ти ніколи в житті не захочеш, щоб хтось відчув так само себе. Так що, дівчата і хлопці, якщо можете жити, живіть і нікого не слухайте. Тому що ви допомагаєте. Ви також допомагаєте в цей час. Темним світом блукав безтями, шукаючи світло надії, оточений скрізь голосами, я зубив навік своїм. Ну что, время меняется, теперь привет, Австрия. Але церкви давно дотліли, дай же мені знов цей світ спокус, правда, чорні